Только что дважды меня на красный свет пропускали. То есть у меня, как у пешехода, был красный свет, но машина останавливается и <laughs> ждет, пока я перейду. Ну, первый раз я подошел, а там, ну, как, типа, пенсионерка такая стоит. Она машет БМВ, что, типа, проезжай, а он ей машет нет. Ты проходи, хотя я вижу, что у пешехода красный. В итоге мы с ней перешли. Ну, это ладно, он может уважение старой пожилой женщине. Но я тут же перехожу направо, и тут же иду так быстро, потом поднимаю глаза, вижу, что красный, останавливаюсь и вижу, что машина уже стоит и меня ждет то есть он видит, что я собираюсь переходить затормозил и я понимаю, что мне проще перейти сейчас дорогу чем его ждать, я перебежал ну то есть тут автомобили, то есть это а, не то, как у тебя жизнь удалась и поэтому ты ездишь и с высока смотришь пешеходов а типа как наоборот, что ты Машины здесь, как они, извиняющиеся ездят Окружающую среду портят И между пешеходами как-то проезжают Но все, то есть ты к пешеходному переходу даже не регулируем, Только подходишь, кого-то он там Два метра до пешехода а Все машины уже останавливаются Потому что они видят, что пешеход собирается переходить дорогу Нужно остановиться, его подождать Никто не пипикает, не сигналит не кричи ты, Господи, не-не-не, все ждут. Это ж пешеход идет, он же ходит пешком, а там мы тут ездим, он ходит пешком. Короче, здесь царство пешеходов, велосипедов, автомобили тут так, по стоку, по скоку. И желательно, чтобы они у вот такого размерчика были. Тогда проще будет парковаться. Но машины, кстати, здесь не дешевые. У меня такой был стереотип, что в Португалии дешевые машины нет. Только что даже Бентли видел внедорожники вообще обычно новые, дорогие, очень часто. Единственное, что короткие, потому что парковаться сложно. Короче, такие вот правила в Португалии. Автобусные билеты без предоплаты на сайте Рубикон.